Parlez-vous anglais? Yes, but not very good. Oui, mais pas très bien. Да. Pouvez-vous vous présenter en anglais? Name, your age? Votre nom, Name, votre âge? yes, my name Oui, is mon nom est Ekaterina. Ekaterina. My age Mon âge, 14. 30 ans. 30? 30. 30. 30. Yes. 30 ans. Ok, мы будем говорить на Ok, русском. on va parler en Хорошо, russe, давайте ça на va aller русском. mieux, parce que l'anglais n'est pas И terrible. вы, кем вы работаете? Quel est votre emploi? Я работаю тренером в тренажерном Je suis зале. entraîneuse dans une salle de Да, sport. да. Je fais coach de sport. Я провожу индивидуальные тренировки Je fais des с одним coachings человеком, individuels да. avec une Вот, seule ко femme. мне приходят люди, Il y a они des personnes говорят, qui viennent vers чего moi они et хотят, да, вот m'expliquent ce qu'ils какая veulent, цель у них quel est leur в but спорте, dans le но в sport. основном это женщины, En которые principe, хотят ce sont des похудеть. femmes qui veulent Вот, и мы maigrir. индивидуально занимаемся Et on fait и des идем к pratiques этой цели. individuellement et on Да. s'oriente vers Да, leur в objectif тренажерном зале. dans une salle de sport. Я думаю, что чтобы похудеть, Je crois que нужно, pour maigrir, il faut просто aussi Перестать много baisser son niveau de Это nourriture. тоже, ну, manger мне moins. кажется, что здесь нужно идти в двух Je pense qu'il faut aller dans les deux направлениях. directions. Первое — это питание, конечно же, Première, это c'est 60, la наверное, nourriture, успеха, и 60% du плюс succès, тренировки. et aussi Да, l'entraînement, заниматься faire du спортом, sport, поддерживать себя в хорошей se физической форме. sentir en forme, Тогда можно se tenir en быстро forme. достичь Alors on peut atteindre хороших ses результатов objectifs и et des bons иметь résultats хорошее здоровье, et avoir une скажем bonne так. santé. Да, это правда. Oui, c'est vrai. Вот так. Двух направлениях. Deux да? directions. Да. У вас есть Vous avez des enfants? Нет, детей у меня Non, je n'ai нету. pas d'enfants. Замужем Je n'ai тоже jamais я été не mariée. была. И почему вы решили Pourquoi vous обратиться êtes-vous в inscrite dans une agence агентство? matrimoniale? Ну, скажем так, мне кажется, что это дает больше Je crois que ça donne возможностей, plus да, de встретить chances того de человека, rencontrer вот, который un homme действительно тебе qui подходит, te да, и с convient которым ты бы vraiment, хотела создать avec qui tu peux семью. vraiment créer une famille. Вот. Ну, при этом как бы знакомлясь и бывая в других странах, да, J'ai déjà été dans d'autres я pays просто понимаю, что et эти ça m'a люди permis мне de тоже comprendre интересны, да, que у ce которых sont des другая personnes qui культура, m'intéressent aussi. другая жизнь, и Une эта autre жизнь мне culture, нравится. une autre Вот, mentalité, ça me почему plaît. бы и нет? Et je me suis dit pourquoi pas. Не Вы уже попробовать. путешествовали? Vous avez déjà voyagé? Не так далеко и Pas не так si loin часто, et но pas да. si souvent, mais oui, j'ai voyagé. Dans quel pays? Ну, пока только в Африку, в Simplement Египте была, en в России Afrique, en была. Égypte et je suis allé en К Russie. сожалению, в Европе не была. Ну, Je suis jamais планирую allé en побывать Europe. вот в скором В времени. Египте? Да, Égypte? да, в Египте. Планирую побывать в Италии. J'aimerais bien aller en вот, Italie. осенью. Да. Вот, да. Обычно молодые люди, Habituellement, они les регистрируют jeunes сайт personnes знакомства, vont sur les они sites de брошюры. rencontres. Вы думаете, что есть разница между Vous pensez qu'il y a un сайтом site de rencontre et Если une agence честно, я matrimoniale, il y a des никогда не différences? регистрировалась Pour на être honnête, сайте je ne me suis знакомств, jamais inscrite поэтому dans un я site de rencontre. не имею данного опыта Et и pour не cela, je знаю, n'ai pas как бы, d'expérience. разница в чем. Как вы Je ne узнали connais pas о la différence. брачном Comment avez-vous Брачное appris агентство, au sujet de cette agence Я matrimoniale de познакомилась Poltava? с Евгенией, J'ai fait директором connaissance avec брачного Evgenia, la агентства, directrice. вот, случайно. de И она façon, мне предложила зарегистрироваться, рассказала inattendue. Elle m'a об parlé ихнем de агентстве. leur agence. Мне это очень Ça m'a beaucoup понравилось, и я plu решила et j'ai зарегистрироваться. décidé de Вы m'inscrire. родились тут, Vous êtes né ici à здесь, в Poltava? Полтава? Да, Oui, я je родилась suis в née à городе Poltava. Полтава. Вот, по как бы мать и отец. У меня мать Ma mère est русская, russe отец et mon père est украинец. ukrainien. То есть А, сейчас- мать русская. Ah, Да, votre да. mère est russe. Она, Вот. и она живет Et elle vit ici? Да, она живет уже много лет здесь. Ну, мы Oui, бывали elle vit ici часто depuis longtemps, в России, mais on est allé souvent en проведывать Russie. родственников. Мгм. Вот. А, значит, я думаю, что Россия и Украина Je crois que la это Russie et одна l'Ukraine, c'est семья. une И seule это famille. мне очень жалко, Et что c'est есть tellement такие triste qu'il y ait un люди. conflit entre les deux pays. Скажем, Вы тоже так последний Pensez aussi? период, да, как бы есть конфликт, но это более политический Oui, je crois que конфликт, c'est un скажем. conflit Мне кажется, это даже politique. не между народами. Mais c'est pas un Вот, conflit entre les peuples. отношения людей к друг другу Les relations не entre les поменялось. gens Ну, n'ont по pas крайней changé мере, большинства людей pour не la majorité поменялось, des gens. потому что все как бы понимают, Parce que что la это majorité более comprennent que политический конфликт, c'est des скажем conflits так, politiques. нежели... Это не касается людей. Ça ne concerne pas les gens. Да, я думаю, да. Никто не будет Но мое начинать. мнение Да. такое, Mais c'est да, mon что opinion это qui est comme как ça. бы не связано с людьми. C'est pas relié avec Вот, les gens. Просто Это жалко. C'est simplement triste. Окей. И какие для вас критерии? Quels sont selon vous les касается critères мужчины? concernant les hommes que vous voulez ну, для rencontrer? меня, наверное, L'homme que vous voulez очень rencontrer. важно Pour moi, ce qui est très именно important, черты c'est les характера traits du человека. caractère de la Да, personne.
чтобы человек был que l'homme честен со soit мной, honnête avec да, moi, чтобы он был интересен, qu'il soit то есть, intéressant, развивался, qu'il se développe, чем-то увлекался, qu'il ait des activités, вот, чтобы проводил как-то интересно время, qu'il passe du temps вот, intéressant avec moi, хорошо ко мне относился, qu'il да, ait une bonne relation заботился. avec moi, qu'il Вот, s'occupe de moi. в ответ, конечно же, я, Et en retour, bien entendu, как это сказать, отплачу тем же. je lui наверное, offrirai так правильно les mêmes soins et les mêmes Вот. attentions. В принципе, как бы возраст, внешность, Pour moi, l'âge, да, это l'apparence, тоже oui, важно. c'est important, но mais больше, наверное, у меня акцент на характер le plus человека. important, c'est le caractère de Да. la personne. Ну, конечно же, важно, чтобы человек следил за Bien собой. sûr, c'est important que l'homme fasse То есть attention à внешне. lui. Нет, вот son именно apparence даже, physique. хоть я и работаю в фитнес-клубе, но для меня Même si je travaille не dans на un первом fitness club, месте l'apparence n'est стоит, pas en première именно position. фигура. Sa Просто чтобы figure, человек следил за собой, simplement qu'il ухаживал, fasse как attention бы. à lui. Вот, там, если у него кубики на животе, это S'il a un совсем не petit важно, ventre, мне c'est pas кажется. grave, c'est pas une catastrophe. Ну, конечно, чтобы Bien sûr qu'il не ne soit pas сильно trop gros, крупный был, да, все-таки как бы, que ce чтобы soit dans были une общие mesure. какие-то интересы по жизни. Да. Il faut qu'il ait des intérêts dans sa vie. Да, у вас характер достаточно Vous avez un caractère спокойный, assez да? calme, n'est-ce pas? Вы не Э, колерик или... Vous n'êtes pas une femme colérique. Нет, не холерик, Non, je ne suis pas характер colérique, je suis спокойный, calme. ну, конечно же, в разных ситуациях Mais bien я sûr, веду il y a себя différentes по-разному. situations Вот, dans lesquelles je me comporte В différemment. основном это, да, более-менее спокойно. Mais С друзьями globalement, я je suis более calme. веселая, Avec mes amis, je общительная. suis joyeuse, Вот, на работе communicative. тоже как бы я стараюсь быть веселой и общительной. Au travail aussi, j'essaye d'être Вот, joyeuse et sociable. Ну вот, да. Ну не вспыльчивая. Mais je ne Ни suis в коем pas случае. impulsive, pour rien au monde. Да, Равновесие. стиль. Je suis équilibrée. Да. Умею сдерживать себя, Je sais me умею retenir. работать с возражениями. Je ne Вот. fais pas de déclarations intempestives. Vous не принимаете решения Vous ne prenez pas de décision de façon Нет, impulsive. ни в коем Non, случае, jamais. да, всегда стараюсь подумать, а Je потом fais уже toujours ответить. attention à Ну, penser. иногда бывает и всякое в жизни, да, Mais бывает, bon, il что arrive импульсивно toutes sortes de можно choses dans la ответить, vie, конечно. on peut Ну, être как правило, impulsif. да, это в основном Mais en подумав, règle уже générale, je потом. pense Сколько avant времени, по d'agir. вашему мнению, нужно, чтобы Combien de temps оценить, faut-il pour мужчину, чтобы évaluer знать, l'homme можете selon вы vous, доверить его или нет? si vous êtes intéressé ou pas? Ну, конечно же, какой-то период времени нужно Bien sûr, il faut une période de пообщаться. communication. Мне кажется, это, наверное, больше даже зависит от Je crois que ça человека, с которым dépend ты общаешься. surtout de la personne avec qui Потому on что есть parle. более закрытые Parce qu'il y люди, a des есть personnes qui сразу sont plus открытые fermées, il y a люди, des и personnes qui общаясь, sont ты plus уже ouvertes. понимаешь, Et en communiquant, on вот, comprend и déjà есть ли у вас какое-то beaucoup будущее plus с этим s'il y a человеком. С одним de человеком l'avenir avec можно cette personne ou общаться, pas. и небольшой промежуток времени пройдет, и ты уже понимаешь, да, вот, Et parfois, en communiquant какой très человек, rapidement, on комфортно ли sait si тебе on est с ним, confortable ou комфортно pas ли avec cette ему с personne-là. тобой, а иногда нужно время. Et parfois, То il есть, faut мне du temps. кажется, это как-то так, да, в зависимости от И вы хотите людей. иметь детей? Vous voulez avoir des enfants? Да, конечно, я Oui, хочу bien иметь sûr, семью je и voudrais avoir une детей. famille et des Да. enfants. Семья это обязательно значит детей. Pour да? vous, Конечно, la famille, да. obligatoirement, il y a des enfants, n'est-ce pas? Oui. У вас есть братья и Vous avez des frères et sœurs? Да, у меня есть старшая сестра, Oui, j'ai 10 une лет разницы, sœur, у неё aînée. двое детей, тоже Elle a 2 она enfants, замужем, elle est mariée, как бы, вот, все хорошо. tout va bien. Вы знаете, тут здесь в Полтаве много женщин, которые Vous живут connaissez ici des femmes à Poltava Вышли qui замуж se sont за mariées avec des hommes иностранцев. étrangers? иностранец. Среди моих знакомых Parmi mes есть, connaissances, il y но en a, немного. mais pas beaucoup. Немного, да. Вот. Но есть среди моих знакомых тех Il y a des женщин, femmes que je которые connais встречаются. qui, par contre, Вот. Но ещё fréquentent как бы des до hommes étrangers, женитьбы не дошло. mais qui ne sont pas arrivés au Вот, mariage. Да, но общаются, встречаются, Elles знакомятся, communiquent, да. elles se rencontrent, mais pas de mariage. И среди женщин есть обсуждение. Et parmi когда les женщина, femmes, est-ce qu'il y a выходит замуж des за- ragots, des jugements sur les femmes qui partent rencontrer des hommes à l'étranger? Есть плохое обсуждение, Est-ce- как общество Vous avez déjà entendu воспринимает? parler des femmes qui Сплетни. faisaient des ragots sur Да, ну ça? нет, я бы не сказала. Non, je ne dirais pas, Нет. non. Окей. Ну, я такого ни разу не J'ai jamais слышала, entendu чтобы ce genre de кто-то ragot негативно о négatif ком-то отзывался. Нет, sur les нормально. femmes qui rencontrent Со des hommes стороны étrangers. женщин, по крайней Pas мере, du côté нет, des femmes, точно. non. Peut-être du côté des hommes, mais pas du côté des femmes. Окей. И
Мы все сказали о Est-ce qu'on a вас. tout dit Вам, sur vous? Нужно добавить Est-ce que vous что-то voudriez ajouter quelque важное, chose чтобы d'important мужчина знал о que вас? l'homme sache à Да, votre propos? нет, в принципе, как бы, Non, мне je кажется, crois que j'ai tout dit. да, Всё хорошо? хорошая беседа произошла. C'était une bonne Я conversation. думаю, этого Je crois que c'est достаточно. suffisant. Да. Окей, Мгм. Merci. спасибо. Пожалуйста, и вам спасибо. Нет?